Просто зараз стартує перший гостьовий майданчик недільний. Сьогодні ми говоримо про успіх з людиною, яку ми звикли бачити в цій студії як психолога, але сьогодні вона сировар, і в принципі вона сировар. Це Тетяна Тимофеєва. Доброго ранку. Доброго утро, а, організовує і проводить курси сироваріння Тетяна і наші колеги, одна наша колега, як мінімум, долучилася нещодавно до цих курсів. І питання максимально прив'язане до нашого сьогоднішнього ефіру. чи може сироваріння в Україні. в Украине, где, в, в принципе, брынзы, бринзы, быть, в основном в бринзу готовят. В У нас все готовится. У нас сыр ваша, тоже готовят. Ты даешь, не подготовился Сыроварение не просто может стать успешным, оно становится успешным. И в Украине уже довольно много и сыроварень, и производств, которые готовят и кроме классических видов сыра уже есть украинские традиционно авторские сыры. Фра фра фраза, э, ну що я буду э, таємниці робити, з цього Ірина Іванова відвідала Її стосовно авторства. Крута фраза прозвучала, і для мене вона э, найголовнішою з цього курсу, як для людини, яка. Через людину чула про них, що не буває сиру, який не вдався. Якщо щось не вдається, згідно там технічної карти чи рецептури, це виходить виходить сир. Ну, чаще всього, да, это это это... Любом, в в... Сфере, Вене, да. так шампанське. Це в будь якій сфері. Абсолютно він є так. Віжу, це авторський підход. Все я это художник, нормально Я так хороша отмазка, Да, да чому, чому ви вчите на курсі сироваріння? Но я учу именно практическим навыкам, то, что я в свое время обучилась у сыроваров и именно передаю именно практику. На курсах сыроварения, а на данный момент это ивано франковский и э, наш город, э, мы всей группой мы варим сыр. Мы каждый день, у нас это трехдневный курс, и мы варим сыр. Мы за курс варим э, минимум 8-9 видов сыров. Сыры, из них там, несколько. А, а, что значит, три дня варим сыр, а он же там должен как-то долго полежать, наверное, после этого, как-то, да? Ну, и вы делаете заготовочки, конечно, и не складываете в ну, э, ящички. Если вначале мы учимся, скажем так, азы сыроварения, и это те сыры, которые мы сразу поедаем, адыгейский, осетинский, моцарелла и многие другие сулугуни, это то, что мы варили вот, вот буквально те же сливочные сыры маскарпоне филадельфия а остальные вот та головочка которая лежит это вот гауда которая будет только через 40 дней это э, э мы делали, которая через 10 дней будет готова. Да, конечно, то есть есть и те, которые, скажем так, нужно сроки созревания. А есть те, которые вот у нас на третий день были салаты капрезе с собственного сыра моцарелла. А з чого все почалось? Чому саме сир? Чому ви почали цим займатися? Ну, почалося все з любви до себе, до здорового питання. Из путешествий. Я много путешествую и привозила хорошие качественные сыры и на каком-то этапе просто перестала покупать их у нас в Украине. А потом одна из поездок у меня превратилась в знакомство и непосредственно в сороварение. Я попробовала это делать своими руками. Вау, получилось. Несколько лет я готовила только для себя, только для своей семьи. И это не выходило за грани, скажем так, друзей и так далее. А потом как-то у нас в центре психологии Альта был фестиваль. И мы с коллегами решили на третий день как-то разгрузить людей, чтобы ну, немного ну, три дня думать – это… Да, ну, это сложно, тяжело, да. Поэтому, да И дня. на третий день я просто сделала дегустацию сыров с тем, что это можно все готовить. И вот, в принципе, это был такой старт. старт, начало. Потом ко мне записалась на мастер-класс. Я начала с теоретических, мы не варили. Девушка с Киева. Потом она записалась, она думала, что я в Киеве. И угу. уже буквально на 5 часов мастер-класс, она мне в пол полпятого пишет, а возле какой станции метро вы находитесь? Я Отлично. Говорю, ну, в нашем городе нету станции метро. Ну, если надо. Ну, если, да, да. Я она пригласила в Киев, и, в принципе, я так в Киеве начала делать. Первые практические курсы были не в нашем городе, были в Киеве. А скажите, сколько потребно взагалет... Бабла. Скільки да, щоб витрачається. Щоб, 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 От, наприклад, вдома готує собі господиня. Жаль, це так просто на самом деле. Да, наскільки посидіти? це дорого і наскільки. І наскільки от э, набагато це дорожче, ніж купувати якийсь сир, э, наскільки це дешевше приготувати його самому? Це не дешевле. Якщо ми говоримо о елітних сирах, то в принципі це дешевле. Якщо ми говоримо про звичайних полутвердих твердих, це... Это... Практически на одном уровне. Здесь фишка вся в качестве. Так же, как что хлеб, знаете, когда готовишь. Да. Ты не, не, не готовишь дома дешевле хлеб, чем покупаешь. Конечно. Но здесь, вы знаете, вот та головка, которая э, лежит сыра перед вами, то есть здесь молоко, закваска, фермент соли. Здесь больше ничего нету. Угу. То есть вот никаких, потри... не добавок, никаких стабилизаторов, абсолютно ничего. Потребны специальные формы для... Э приготовления сыра. В принципе, да, но я могу сказать, свою первую головку сыра я делала в обычном ведерке с мороженого, где я проделывала будьте, дырочки. Будьте осторожны, потому что Ирина, жена Паша после вашего мастер-класса полночи провела и потратила уйму денег на покупку Формочек. форм. Поэтому, если вы сейчас скажете, формы не нужны, дома будет скандал. Я уже почу. А, будет скандал. Извини, я, я шуткую насправді. Потрібні форми, потрібно ферменти. Ферменты да. десь треба, Они дорогие, чи все залежить а, від виду сыру? А, вс... Нет, все зависит от вида фермента. Практически ферменты во всех сырах они одинаковые. Ну, на предпочтение сырова. Кто-то берет животные ферменты, сычужные, кто-то растительные. Ну, кто-то хочет удешевлять есть искусственные. То есть, в принципе, я противник искусственных, то есть я беру вообще растительные. А на скільки э... а сколько... а ну, Это 3-5 гривен на килограмм. А, сыра. То есть, да, mm. и есть закваска, которая, в принципе, в зависимости тоже она, ну, от 15 гривен до 25, но это если это песень, если это пропионик, ну то есть вот все, это вот на килограмм все, и а, а, основное количество это молоко. Насколько они у нас поширены, не эти продукты, ну ферменты, еще, что еще можем ли мы приготовить Чем настоящий нас итальянский сыр? Да. Здесь на наших продуктах? На наших продуктах, да. Parmigiano. У нас це все є, можна все купити, все є, не, не потрібно нічого uh, замовляти. Lidzana, ми не можемо приготувати, грана падана – це те, що Нічого uh, собі. Mm -hmm. Тобто не потрібно нічого замовляти десь з інших країн, там, з інших міст. У нас це все є, ми можемо купити yeah. і, yeah. і yeah. зробити. До, до молока, так яке вас. має бути ставлення? Молоко має бути домашнє однозначно його потрібно самому пастеризувати чи е, здавати в якісь лабораторії е, на експертизи. І потрібно, я знаю, просто е, ще до того, як Ірина відвідала ваш курс, відвідала. Галя Артеменко, яку uh -huh. ми всі знаємо. І у неї дуже велика проблема, і у вас, я знаю, uh -huh. була дуже велика проблема знайти собі постачальника uh -huh. молока нормально. І у мене uh -huh. така ж проблема. Uh -huh. Ну, а, коли я починаю курс, я завжди задаю питання трудності. І я говорю про те, що найтрудніше в сироварінні в Україні – це знайти да хороше, качественне, uh -huh. цільне молоко. Не говоря вже о італійських… требованиях о том, чтобы корова не была в стрессе. То есть у них это еще такая фишка. У них кроме всех для нас очень важна гигиена, для нас очень важно, чтобы корова там не принимала антибиотиков и так далее, а у них еще очень важно, чтобы корова не была в стрессе. А что это дает? Это якость психологично просто чеванодисная, якость качество бывает? молока. Меняет. Ну ты знаешь, я... потребно да, я... заборонять коровам, дивиться телевизор. Нет, послушай, <laughs> на самом деле по новым по новым этим всем технологиям, скажем так. Выпас коровы это вообще ненужное занятие. То есть корова должна больше отдыхать. Вот она ест, отдыхает, лежит, дает молоко. А вот эти все прогулки 10-километровые в одну другую сторону только выматывают и не дают качественного молока. Это более, я вот так вот я говорю с людьми только В Европе неделе. коровы не мычат, как у нас. Не Потому мучат? Не мучат. Почему? Потому что а, а, плачет, как они объясняют, плачет ребенок. То есть, если ребенок плачет, значит ему что-то надо. То есть, если корове хорошо, она мучать лишний не раз не будет. Ну, да. А у нас... да. У нас Поэтому... не мучит, значит, умерла, да? Успешно. Корова, Успешно. Успешная корова. Успешная корова не мычит О, да. это классный тезис. До речи, Отлично, что для да. вас самое успех? Не как для психолога, а вот как для людины. В чем вы успешнее? что это для вас. Да, вот, да, вот что, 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 что для вас, вот это сыроварение Это вот и, достиг, и достигнуть. Вот я мастер-классы провожу. Это сейчас очень здорово, модно. И это успех или нет? Ну, для, для меня сыроварение оно начиналось как хобби, и сейчас это в принципе вот, такое занятие, на котором я отдыхаю, на котором я полностью погружаюсь. Если у меня сырный день, то есть у меня вот бывает. Я готовлю один раз в неделю. Но это у меня такой сырный день, когда я всех отправляю, всю семью, и я полностью погружаюсь. То есть это у меня и отдых, и релакс, и вдохновение. И потом хороший продукт, который тоже для меня это сделанный своими руками с любовью, то есть это успех, это когда ты имеешь возможность сделать то, что тебе нравится, и ну, получать от этого. Мы результат. будем много об этом говорить в сегодняшней программе. Я думаю, общий тезис такой: в конце концов мы и подведем, да что? Коли ти думаєш те, що тобі подобається, ти вже, як мінімум, успішний. хоча да, б трохи. Так, Тетяна успішна, як мінімум, в двох справах. Я думаю, що на цьому зупинятися вона не буде. Велике вам дякую. Тетяна Тимофєєва, психолог сировар Така унікальна представник унікальної професії. <laughs> вона сьогодні була в гості. Не перемикайте канал в жодному разі. Зараз ми вам, вас не будемо мучити дегустацію прямо в ефірі. За кадром ми це все спробуємо. 10 днів ще будемо жити. Uh, качакавала ми можемо вже. Качакавала час. вже можна прямо зараз. Починає Хорошо. віктор різати. А, ми відволічемося трішечки зовсім на рубрику. Не перемикай.